тобою целовались ночи напролет под шум прибоя. Это лето не вернуть уже, я знаю, но когда печаль в моей душе, я вспоминаю. Ну что ж, чакры открыты, давайте в них намедитируем. Начнем мы, Константин Шатаевич, с вас. Вы махали головкой, вам нравилось что-то, как нам показалось. Чем только я не махал, да, правда. Вы знаете, мне кажется, что если вашу команду можно было бы отправить на Евровидение целиком, то мы бы заняли бы первое место просто. Собственно, и все. Пожалуй, да? Это все. Да, да, спасибо большое. Каролина Мирославовна, прошу. Вы нас перенесли в предлагаемые обстоятельства, о которых вы поете. Мы вот там на яхте, парус и солнышко, как будто стало тепло. То, что называется вот магия. Вот у одних она есть, у других нет. Она у вас абсолютно есть. Вы просто потрясающе исполнили эту композицию. Поздравляю. Спасибо, спасибо большое. Правда, очень, очень, очень красиво, очень по-настоящему. Мне очень понравилось, как пел Сергей. Мне очень понравилось, как он оставался в настроении. Про девушку вообще ничего не говорю. Очень, очень все понравилось. Стоило бы поговорить. Сейчас я, Сереж, я просто ждал, когда вы это скажете, и я начну говорить. Вот. А теперь я поговорю про девушку. Пожалуйста, я сказал. Спасибо большое. Ушана, хочу сказать, это было очаровательно. Мне очень понравилось. Я поздравляю Сергея. Это правда очень красивая, милая ирония. Спасибо большое. Спасибо. Ну что ж, Сергей Шнуров. Ну, смотрите, в силу физиологических обстоятельств я родился мальчиком. Что, конечно, не очень хорошо в наш феминистический век. Но мальчик может справиться со сложными обстоятельствами и дальше сам двигаться по жизни. А девочкам нужно помогать. Поэтому я выбираю Рушану.
Как витиевато он тебя турнул, да? Красавец. Девочка, красавчик, да. Ну, что скажешь. Давай, скажи ему все, что думаешь. Я благодарю всех, кто повернулся и не повернулся в первый день моего выступления. Благодарю наставника. Он дал мне возможность найти таких людей. Вся команда просто бомбическая. Мы все будем общаться, и сегодня тоже. А с Рушаной мы запишем еще песни, и мы понравились друг другу. Вот абсолютно молодец, вот гениально. Спасибо большое всем. Спасибо, Серёж. Спасибо. Счастливо. Серёга, молодец. Молодец. Иди, красава наша. Нет, ты был крут. Ты молодец. Нет, вообще, вы от молодцы. Начала и до конца. Конечно, расстроился, что я не смогу еще проводить время с нашей командой. Когда я выходил, кто-то плакал, и я чуть сам не расплакался, поэтому они меня хотели поддержать, это приятно. У нас мощная команда Шнурята. Я не знаю, я Сережу как-то обидно из-за себя радостно, я не знаю. Так все быстро произошло. Но я очень рада, что вы в проекте. Спасибо большое.